Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. First of all, I offer my humble, respectful obeisances unto Lotus feet of mine. Gurupad Padma Nittalila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Srimad Bhaktivedanta Sarvabhauma Goswami Maharaj and Nittalila Pravishta Om Vishnupad Ashtutara Satsmad Bhaktivedanta Sarvabhauma Goswami Maharaj simultaneously offer my humble, respectful Dandavat Pranam Lotus feet of Nittalila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satsmad Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Guruvanda Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Sridhar Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, and all sannyasis Varga and Param Pujavad Bhaktivedanta Tirtha Goswami Maharaj, Param Pujavad Srila Madhav Maharaj, Srila Sridhar Goswami Maharaj, Premananda Prabhu and others, and also especially our Param Pujavad Tidharishana Bhaktivedanta Jyoti Maharaj, and all senior devotees. Прежде всего я предлагаю поклоны своим духовным учителям, Нитилю Парвишну Шнупата, Аштутара Шата, Шримад Бхактивиданте, Шрили Вамани Госвами Махараджу, а также Нитилила Парвишну Шнупат, Аштутара Шата, Шримад Бхактивиданте, Шрили Нарайани Госвами Махараджу. Также я предлагаю свои смиренные поклоны лотосным стопам Нитилила Парвишну Шнупат, Аштутара Шата, Шримад Бхактивиданте, Шрили Свами Махараджу, Шрили Горгавинда Госвами Махараджу, Шрила Бхакти Ракшакшидар Госвами Махараджу, Шрили Бхакти Прамод Пури Госвами Махараджу, Шрили Бхакти Видьян Бхарати Госвами Махараджу, всем старшим преданным, всем вайшнавам, вайшнави, в особенности нашим дорогим вайшнавам, саньяси, Шрили Бхактивиданте Тирти Махараджу, Шрили Бхактивиданте Мадhavi Госвами Махараджу, Шрили Бхактивиданте Шидар Госвами Махараджу, Шрипад Примананди Прабху и всем остальным вайшнавам, и нашему дорогому Шрипад Бхактивиданте Яти Махараджу, всем вайшнавам Вайшнаве и дорогим собравшимся здесь гостям. So, yesterday I also glorified about the association of Sadhu Sangha Mahima. И вчера я прославлял славу общения с Саду, Саду Санга Махима. Because all the scriptures, Ved, Puran, Upanishad, everywhere glorifies about the association of Sadhu. Потому что все явленные писания, Веды, Пураны, Упанишады прославляют общение с Саду. Krishna Bhakti Janma Mool, why Sadhu Sangha? The root cause of Krishna, that is called association of Sadhu. Корнем Кришна Бхакти является общение с Саду. Khanardhopi satsanga sevodi nena. Ato attantik khema pichamo bhavato anaga. Khanardhopi satsanga sevodi nena. Srimad Bhagavad gives this statement. Шримад Бхагаватам приводится это утверждение. In this material world, there are many kinds of auspicious activities, Shubha Karya. В этом мире существует очень много благочестивой деятельности. Many people, they are doing donation, charity, fire sacrifice, dana, homa. Многие люди совершают пожертвования, также совершают яги. Dana, homa, charity, donation. But topmost there is called association with sadhu. Но высочайшим из всего этого является общение с Саду. And you cannot to compare to other things with the association of sadhu, sadhu sangha. И вы даже не можете сравнить все это с общением с Саду. And pure sadhu only change your lifestyle. Что делает чистый Саду? Он меняет вашу жизнь. And how to attain
your highest perfection goal. И он помогает вам достичь вашей высочайшей цели, Then совершенства. Mahato Sangha Prabhava, the influence of the association with sadhu. Каково влияние общения с саду? So for this regard, yesterday I briefly explained about Jana Sharma and his guru Kumar Katha. И вчера я вкратце описал историю об брамане Джана Шарме и его гуру Гопа Кумаре. Jana Sharma, that Mahaprabhu Brahmana, he listened to Hari Katha from his guru Kumar. Джана Шарма, мадхурский браман, слушал Харикатху от своего гуру Гопа Кумара. But still, he could not realize about transcendental things. Но он все никак не мог осознать трансцендентное. Then his guru Gopkumar just also kept his hand on his head. И его гуру Гопа Кумар только лишь положил руку на его голову. Jatha Sarupavat. Then he realized everything as like his guru. И тогда он осознал все, что хотел вложить в его гуру. So for the Bhaktisiddhanta Prabhupada also explained. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупада объясняет. Actual bona fide guru, he does not make the disciple. Истинный гуру, он не делает учеников. He, bona fide guru, he makes guru. Guru makes guru. Он создает гуру, то есть гуру создает других гуру. Externally thinking, he can give many diksha and his many followers, many his disciples. Внешне кажется, что, например, вот он дает много посвящений в дикша-мантры, и у него очень много последователей, учеников. Actually, he makes guru. Guru makes guru. Но на самом деле истинный гуру создает гуру. And if a disciple absolutely 100% surrender, lotus feet of guru, then guru will give everything, all his treasure of heart, to his disciple. Если ученик на 100% полностью предался своему гуру, то его духовный учитель отдает все сокровища своего сердца своему ученику. But it will take time. Но это займет некоторое время. One day you will not become doctor, lawyer, you cannot. И за один день невозможно стать доктором или адвокатом. You have to study many years, Вы должны обучаться много practice лет, yourself. сами практиковать. Then one day you become very expert doctor, lawyer. И тогда однажды вы станете очень искусным доктором или адвокатом. Now one day you will become doctor. Однажды вы станете Now one day you will доктором become Supreme Court judge. или судьей. This is program. Так это или нет? If you want to knowledge something, then many years you have to study and practice. Если вы хотите чему-то обучиться, владеть какой-то профессией, то понадобится много лет для этого. So in the same way with the association of sadhu, Bhakti Devi slowly, step by step, manifest into our heart. Таким же образом, общаясь с саду, Бхакти Деви постепенно будет проявляться в вашем сердце. Adu Shraddha, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anarthamriti, Nishtha, Ruchi, Asakti, Bhav, Prem, Sneha, Man, Pranarag, Anurag, Bhav, Mahabhav, Rura, Udigura, Mohan, Madanakha, Mahabhav. От Шрадхи вплоть до Маданаки Махабхавы. А можно чуть-чуть погромче сделать? Чуть-чуть. Understand? So need is what? Take time, practice, again and again practice. То есть необходимо время и практика, практиковать вновь и вновь. So just as yesterday I told the very briefly story of Gopkumar and his disciple Jana Sharma, Mathur Brahmana. То есть, как вчера я писал эту историю о Гопа Кумаре и его ученике Джана Шарме. So don't you disappoint. Не не расстраивайтесь. You have to practice step by step. Вы должны практиковать шаг за шагом, совершать баджана садану, Chant holy names, learn shastra. воспевать святые имена, изучать шастры, Enter deep your bhajan and sadhana. глубоко погружаться в баджана садану, You read
our previous Acharya's Grantha, Rupa Goswami, Pad Grantha, Raghunath Das Goswami's Grantha, Gurudev Grantha. Изучать книги наших предыдущих ачарьев, книги Шилы Рупы Госвами, Шилы Рагунаты Даса Госвами, Шилы Гурудева. This is the process. Таков процесс. First you start Upadeshamritam. Вначале вы должны начать изучать Упадишамриту. Learn this slokas. Vacho vegam manasa krodha vegam dhiya vegam udrupastha vegam ketan vegam ju vishati dhira sarvam priman pratibing sasitsat. And step by step. How to control all the and what is called? Urges of your senses. То есть вы должны изучать шлоки Упадишамриты в первую очередь. И вот как Гурудев процитировал первую шлоку Упадишамриты, в которой говорится, как начать управлять. То есть вы должны подчинить себе побуждение своих чувств. Vacha vegam. First control the urges of your speech. Вача вегам. Вначале вы должны подчинить побуждение своей речи. And how to speak. Как говорить, что говорить. Vacha vegam. Manasa vegam. Control the urges of your mind. Manoveg. Манаса вегам. Подчинить побуждение ума. Vacha vegam. Manasa krodha vegam. Control the urges of your anger. Крота вегам. Научиться контролировать побуждение своего гнева. In this way, step by step, you have to control all your urges of the senses. И таким образом, шаг за шагом, вы должны научиться подчинять побуждение всех своих чувств. Then coming step by step, manasiksha, then sikshastakam. И шаг за шагом подойти к изучению Манакшикши, затем Шикшаштаки. Then Jaiva Dharma, you read Jaiva Dharma, Затем вы Bhagavad должны Gita. читать Джайвадхарму, Шримад Бхагавад-гиту. Then come Srimad Bhagavatam. И потом подойти к Шримад Бхагаватам. But before reading Srimad Bhagavatam, you have to read two granthas. Перед тем, как начать изучать Шримад Бхагаватам, как вчера я объяснил, вы Bhakti должны Rasamrita Sindhu and Ujjwala Nilamani. изучить две книги Бхакти Расамрита Синду и Уджвала Ниламани. Then you may understand what is the perfect meaning of Srimad Bhagavatam. И тогда вы поймете, в чем заключается совершенное значение Шримад Бхагаватам. Janmadasya jatanyadi tratascha vigrasararteni brahmahrida adi kavye mujjanti jat surayu. First look. You understand? Первая шлока. I am simply just Бхагаватам. give some and article glimpse about how to develop your imagination. То есть я делаю только лишь некоторые намеки на то, как правильно подойти к изучению Шримад Бхагаватам. Then you can also relish the sweet nectar from Srimad Bhagavatam. И затем вы сможете вкусить сладостный нектар Шримад Бхагаватам. Because Srimad Bhagavat is called Prema Grantha and the books of high level divine love, Prema Grantha. Потому что Шримад Бхагаватам это Према Грантха, книга о божественной любви, очень возвышенное произведение. Nigama kalpatar galita phalam sukam khadam tadrivasam jitam pivata bhagavata rasamalayam mohoro rusika bhuvi bhavuka. Vedas is called the kalpavriksha. Веда является калпаврикшей, Whispering. древом желаний, исполняющим все желания. And Nigama kalpagalita phalam. And this kalpavriksha is very nice flowers, fruits come. И на этой калпаврикше распускаются прекрасные цветы, и затем появляются плоды. That is called Sarva Vedanta Saramhi Srimad Bhagavatam Isvate. All the Ved Puran Upanishad, the essence of all Ved Puran Upanishad, that is called Srimad Bhagavatam. И сутью всех вед Пурана и Упанишад является Шримад Бхагаватам. So Nigama Kalpadar Galit Phalam Sukam Khas, and that very nice, beautiful, sweet, ripened and juicy, seedless, what is called, and skinless, and that fruits come. Итак, Шримад Бхагаватам – это спелый плод всех шастр, всех вед. И он без косточки, настолько сочный, и на нем нет никакой кожуры. And Sukapakshi also touch the big, and that the ripened fruit. И Шукапакши своим клювиком коснулся этого спелого плода. Sukapakshi understand?
Понимаете, что такое Шукапакша? Papagai. Попугай. That means Sukadeva Goswami. Это Шукадева And Госвами. that fruit also coming in this material world in our disciplic success and good parampara. И вот этот спелый плод нисходит из духовного мира посредством нашей гуру Парампары в этот мир. And this fruit is very delicious and realisable. И этот плод настолько вкусный, сладостный. But we'll test this realisable and delicious food. Но кто же вкусит этот вкусный плод, сладостный плод Шримад That is Бхагаватам? called Rasika, Bhuvi, Bhavuka. Rasik and Bhavukja. Этот плод могут вкушать только Расика и Бхавука Джаны. Who has knowledge about Rasa, melody, Тот, кто обладает знанием о трансцендентных вкусах, расах, or who completely absorbing mood, bhav. и тот, кто полностью погружен в духовные настроения, бхавы. Otherwise, you cannot understand what is the sweetness of or nectar in Srimad Bhagavatam. Иначе вы не можете вкусить этот сладостный нектар Шримад Бхагаватам. Because morning or yesterday I told Srimad Gita discourses about Saranagati, surrender. Как я уже говорила, Шримад Бхагавад-гита описывает Шаранагати, процесс предания Господу. When Gita finished, then Srimad Bhagavatam start. Когда заканчивается Бхагавад-гита, начинается Шримад Бхагаватам. Sarvadharma dharman pratyajya mamikam saranam vrijo aham tvam sarvapapi bhumukshami māsucho. Surrender. Предание. Our Srimad Bhagavatam discusses how we direct to Krishna with our different mood bhav. А Шримад Бхагаватам описывает, как напрямую служить Кришне посредством своих всевозможных бхав, настроений. And how to serve the Krishna different our melus rasa. И как служить Кришне посредством своих всевозможных рас, Santara, вкусов, Dasara, Sakkara, настроений. Vatsalarash and Madhurya. Всякие расы, Santara, Шанта раса, Дайся раса, Sakkara, Саки, Ватсали Vatsalarash and Madhurya. и Мадхурья расе. Servitual to Seva Vritti means Bhakti means to serve, not other things. Бхакти означает служить, не что иное. But how to serve different modes in individuals. Но чтобы служить, необходимы всевозможные настроения. Understand? And how Suddha Bhakti manifests in our heart, pure devotional service to Lord. How to manifest this? И как же это Шудда Бхакти, чистое преданное служение Господу, проявится в вашем сердце? You have everything. Nitya Siddha Krishna Prem Sadhaka Guna. Sarvanadi Suddha Chitte Karhavda. You have everything. У вас уже все есть. Just with the special sadhu, you manifest. Просто в общении с саду оно проявится. Sun never goes sun never goes what is called down, or sun never rises. Солнце оно не исчезает, когда оно заходит за горизонт. Sun never rise, or sun never. Солнце само никогда не заходит и никогда не восходит. То есть оно всегда присутствует. Just also out of a vision or coming in front of vision, we are using this word sun rises and sun sets. Просто оно иногда скрывается из нашего видения, из наших глаз, и поэтому нам кажется, что оно заходит и затем восходит вновь. Now here sun goes down, sun sets. Сейчас закат, то есть и солнце заходит. America, Но если вы отправитесь в then Америку, sun rises. то там только лишь восход And начинается. some part of world, some also that time midday, some place of midnight. Где-то сейчас полдень, где-то полночь. Understand? You can see Понимаете? world map. Если посмотреть карту And планеты, what is called world watch. то есть вот глобус, This global is this part, this place sunrise, this place sun, this time difference. то есть везде различное время сейчас, где-то рассвет, где-то закат. In the same way, you have Krishna praying, you have everything. Таким же образом, у вас уже есть Кришна Према, у вас уже есть все. You don't know what things you have, just to manifest yourself. Но вы даже не знаете, чем обладаете. Оно просто должно проявиться. How manifest?
И как проявиться? Now with the association of sadhu, sadhu sangha. Оно проявится в общении с саду, саду санги. So you use this word nitya siddha krishna prem sadhya ko bunai. Sravanadi suddha chitte kaho uday. Uday means to manifest. You have. Как говорится в этой шлоке, «Курага удой». Удой означает проявиться, то, что у вас уже есть. You have. У вас это есть. English word, two words used. На английском языке One есть is два called слова. discover, Есть or another called invention. найти и invention. Huh? Invention. As a television, Изобретать. television invention. Ну, Invention. например, как изобретение телевидения. Before was not television. До этого не было Now television телевидения. is coming. Теперь появилось. That is called invention. То есть это But изобретение. discover, which before was just covered. Now you discover. А первое это, как по-русски сказать? Открытие, да. То есть то, что уже существовало, и ученые, допустим, это открывают. What is that? Что это? Science discover what things? Например, The law of ученые gravitation. открыли закон гравитации. Madhyakarshana Shakti. This is what? Spontaneous. То есть это на самом деле The всегда sun- существует в мире. Just science discover the law of gravitation. Просто в один момент ученые открыли этот закон гравитации. So why is it? Because Krishna praying inside your heart, inside with your Atma, the eternal transcendent with her. Почему я говорю об этом? Потому что Кришна према уже заключена у вас в сердце, она вечная, So for трансцендентная. this, it is what Nitya Siddha, eternal and transcendent. Поэтому говорится Нитья Сидха. Она вечная, трансцендентная. Просто оно And with раскрывается. the association sadhu will manifest. А сейчас оно покрыто, но общение с саду, оно проявится. Jatha Ahani and Agnivat is in the wood, fire is here. В Inside дереве the wood. находится inside the wood. огонь. Understand? Понимаете? Fire, the fire inside the Огонь wood. находится также внутри But сухого how to- дерева. How to manifest Ну this как же его fire проявить? from the wood? Как же пока узнать, что он там есть? Take the two pieces of wood and rub the fire. Взять два кусочка древесины, начать быстро ими тереть друг от друга, и проявится огонь. So that is called Gharsan Shakti. Gharsan means to rub. Two pieces of wood you rub, then fire comes. Это называется Гаршан Шакти. То есть если быстро тереть два кусочка дерева друг от друга, то проявится искорка, и затем возникнет So in огонь. the same way you have everything. Таким же образом у вас все есть. Not coming from outside. Это не что-то, что приходит снаружи, With the извне. association of sadhu. Просто в общении с саду, Sadhu, Guru, Vaishnava. саду, гуру, And that will вайшнавами, manifest. оно проявится. So Krishnadas Kaviraj Chaitanya, Nitya Siddha Krishna Prem. Nitya Siddha Krishna Prem. Sadhya Kabuna. Sravanadi Suddha Chitte Karo Uday. Uday means to manifest. Поэтому Шрила Кришна Скавирадж Госвами говорит в читании Чаритамрити, что оно удой, оно проявится. And it is not coming from outside. Это You не have что-то, что приходит извне. У вас уже заключено это внутри. just you don't know. Просто вы не знаете об этом. So now coming this way, and with that one sadhu, then your knowledge will come. Итак, в общении с саду у вас возникнет Then you знание, discriminate what is good, what is bad, и вы поймете, что хорошо, что плохо, and what is Maya. что такое майя. You don't know Maya? Вы знаете, что такое майя? Have you got idea Maya? Вы имеете представление о ней? Who knows Maya? Кто знает майю? Anima. Анима. What is the meaning of Maya? Каково значение майи? Maya means there are many meanings of Maya. Существует множество анандама. Riyate anaya iti Maya. Which things we and measurement with our material knowledge, that is called Maya. То есть это то, что вы можете измерить своим материальным знанием. Это майя. Which is the thinking according our material knowledge, and we think opposite. Ну, на самом деле, нам порой кажется что-то противоположное значение. Which is not true. We are thinking that is true. That is called also Maya. Illusion. Maya secret. Майя — это иллюзия. То, что не является истиной, нам кажется, что это истина. Dark night. Например, темная ночь. You wake up Вы and поднимаетесь came out from your
house, и выходите из дома, and then you saw something and long something and outside your house. и видите, на улице что-то длинное лежит, Then you afraid, и вы боитесь. or maybe that is snake. О, может, это змея? And you afraid. Вы боитесь. Then you put up the what is it called? Torch light. Включаете фонарик, Then you say, oh, this is not snake. There is what? And one stick, long stick. и потом понимаете, что никакая это не змея, просто длинная палка там лежит. So in the dark, there is some illusion coming. You are thinking this is snake, but that was not snake. That was one and long stick. То есть в темноте на вас находит иллюзия, и вам кажется, что это змея, но на самом деле это всего лишь длинная палка. So for your darkness, darkness is illusion. Darkness is what? That is called ignorance. То есть эта тьма, это и есть иллюзия, это невежество. And when this darkness, illusion, and dispel from your heart, then Jnana Chakshu will come, И and когда это, transcendental vision, knowledge will come, then you see. когда эта тьма, эта иллюзия, невежество отступает, то приходит трансцендентное знание, оно как свет, и вы все можете ясно видеть. Maya means either. Maya kripapi iti dambhe. Maya means also kripa, mercy. Майя — это крипа, милость. So now coming this way, then when your transcendental knowledge will come, Когда к вам придет трансцендентное знание, апракрита гьяна, then you realize about your transcendental cosmic form. то вы осознаете свой вечный духовный облик. Now we are thinking, I am this body. Сейчас вам кажется, что вы это You are тело, not this body. но вы не это You тело. are the soul. Вы душа, вы атма. Soul react this body you are in. И когда душа пребывает в этом теле, оно действует. But you don't know where is the soul. Но вы не знаете, что это за душа. Have you seen your soul? Вы видели свою душу? You did not see. Вы не видели свою душу. Even no idea where is the soul. У вас даже нет никакого представления, что But it это. is 100% you sure. Soul reject this body you are in. Но на 100% истина, то, что Eh? до тех пор, пока душа находится в этом теле, тело действует. When soul goes out this body is not working. Но когда душа оставляет тело, тело перестает действовать, And in двигаться. this body 5 elements. И это грубое тело создано из 5 материальных элементов. Panchatattva, 5 elements. in this body. Панчататтва. 5 грубых You know, элементов. 5 elements in Вы this знаете, body? что это? What are Какие the 5 они? elements in this body? Какие, скажите? Mitti jalognu bayu. Yes, да. So this is what automatically separate from your body. И все эти элементы начинают отделяться друг от друга, когда вы оставляете тело, ну то есть когда душа выходит из тела. So this body is called Panchabhutik material body. И это тело, материальное тело, This body создано, is made by the 5 elements. оно создано из 5 грубых But элементов. inside Atma, soul resides this body. Но внутри этого тела пребывает атма, душа. So for this we have all our organs И поэтому все наши now органы working. сейчас действуют. With our eyes we are looking. Посредством наших глаз мы смотрим, We are listening. ушами мы слышим. With our hand, with our legs, working. All our organs are working. То есть все органы действуют. And when Atma goes out this body, any limbs of our body, any organ cannot work. Но когда атма, душа оставляет это тело, тогда никакая часть тела уже не двигается. But you don't know where is the Atma. Но вы не знаете, где находится эта What is the атма. nature of the Atma? И какова природа этой атмы? Atma के स्वभाव क्या है? What is the nature of the soul? Какова природа Where is души? Где она? Who has seen him? Кто видел How ее? is he? Какова она? Understand? She's thick, long, Она длинная, or round плотная, figure, круглая. or this. Какая она? Have you seen your soul? Вы видели свою душу, атму? Atma. Какой она формы? Understand? Понимаете? Realize this is called Areva Atma Drushtava Shrutavva Nididhyasi. Вначале вы должны осознать свою душу. Try to realize and Atma Darshan. See? Your Atma. В Упанишадах говорится, вначале вы должны узреть свою атму. So saying Areva Atma Drushtava Shrutavva or Nididhyasi. Atma Dhyan.
meditate also. Медитируйте на свою душу, атму. You have to see, direct see your soul, Atma. И тогда вы напрямую увидите ее однажды. How will see? Как вы это сделаете? As the sun rises, then darkness dispels. Точно так же, когда восходит солнце, вся Then you тьма can уходит. И вы можете очень ясно все видеть. In the same way, Таким же when your образом, transcendental knowledge, aprakita gyan will come. когда к вам придет трансцендентное Then you знание, realize. тогда вы все осознаете. And this transcendental knowledge, how will get? With the association of sadhu. А как же обрести это трансцендентное знание? Только лишь в общении с саду. For this regard, we are saying sadhu sangha with the association of sadhu. И поэтому мы говорим, саду санга, необходимо общаться с саду. With the association of sadhu, then you realize yourself. И в общении с Then you саду, know what is Maya, what is Atma, soul, what is Paramatma, со святым, what is Brahma, what is Bhagavan, вы what is осознаете, Super Soul. Everything. что такое душа, что такое атма, параматма, Бхагаван и все остальное. Sadhu will speak everything elaborately. Саду очень ясно вам все объяснит. Sadhu helps you. И он поможет How вам, to develop your bhajan and step by step. как вам развиваться в вашем бхаджане и садхане, шаг за шагом. What is sadhana bhakti, bhav bhakti, prema bhakti? Что такое садхана бхакти, бхава бхакти, према бхакти? What is the meaning of pure devotional servitude, Suddha Bhakti? Каково значение чистого преданного служения, шудда бхакти? Anna vilasita sunnam jnana karmadana britam anukuleno krishnanu silanam bhakti ruttama. The highest devotional service to Lord. Definition. Это определение высочайшего чистого преданного служения Господу. Бхакти. So sadhu sangha. Итак, саду санга. Then even you associate sadhu sangha, listen Harikatha, then complete surrender. Then sadhu will give mercy. Then again you realize this. И когда вы полностью предадитесь саду, то в саду санги, слушая Харикатху, этот саду, он прольет на вас милость, и вы все For this осознаете. regard, yesterday I told this katha, Gokumar and his disciple Janasarma. Поэтому вчера я рассказала ту историю о Гопакумаре и его ученике Джана Шарме. Gokumar, he told all his own sadhana, bhajan, realization, everything to his disciple Janasarma. Гопакумар, он передал все знания, все свои реализации своему ученику Джана Шарме. But still Janasarma, he could not realize. Он все это рассказал, но все еще его ученик не мог это осознать, прочувствовать. That means it only knowledge you cannot realize. Что это означает? Только лишь простого знания недостаточно для осознания. Some knowledge will come, jnana will come. Приходит некоторое But гьяна, realization знание, will come by the mercy of sadhu and guru. но реализации придут по милости саду и гуру. You understand? Понимаете? If you study grantha, then realize, but your knowledge will come, jnana. Если вы будете читать книги, тогда к вам придет знание, гьяна. But vigyan means realization. Но вигьяна необходимо. То есть это реализованное знание. Jnana, vigyan. Jnana means knowledge, vigyan means realization. Есть гьяна, это просто знание, а вигьяна это реализованное знание, то есть Jnana, осознание. vigyan, jat ahitukam. Jnana and vigyan. Jnana means knowledge. Гьяна это знание, Vigyan means realization. а вигьяна это реализация. This realization will come direct the mercy of Guru or Krishna. И эта реализация придет напрямую по милости Гуру и Кришны. And but you have to surrender and listen Krishna Katha, Govinda Katha. Но вы должны предаться и слушать Кришна Катху, Говинда Катху. And especially you have to practice two kinds of bhakti. One is the Vaidhi Bhakti and it's called Raganuga Bhakti. И вы должны практиковать два вида бхакти. Есть Вайди Бхакти, а есть Рагануга Бхакти. And in the beginning, you practice Vaidhi Bhakti. Вначале вы должны практиковать Вайди Then Бхакти. slowly you enter in Raga Bhakti, Braj Raganuga Bhakti. И затем постепенно вы погрузитесь во Враджа Рагануга Бхакти. Brajavasis, they have spontaneous love and affection with Krishna. For their bhakti is called Ragatmik Bhakti. They are called Ragatmik Jana. Браджаваси обладает спонтанной любовью и привязанностью к Кришне, и поэтому их бхакти это Рагатмика Бхакти. As like Subal, Siddham, Nanda, Yashoda, Radha, Lalita. Как Субал, Шидам, Нанда и Шода. For this regard, they are called Ragatmik Jana.
Поэтому он их называет Рагатмика They have Джан. spontaneous love and affection with Krishna. У них спонтанно проявлена эта любовь и привязанность к Кришне. Because they are direct manifestation of Saraswati Prakash. Потому что они прямые проявления Сварупа Шакти. Сварупа Шакти Пракаш. So Brijavasi, the residents of Braj Vrindavan, Итак, в Раджавасе, жители they are always Вриндавана, absorbed with Krishna. они всегда погружены в Кришну. What is the symptom of Ragatmik Jam? Каков признак Рагатмика Джан? Stay Sarasika Raga Param Avishita Bhavit Tam to Bhavitusa Ragatmika Kavita Ragatmika Unisiddhasa Raganuga Uchati. Bhakti Rasamrita Sindhu explain Ragatmik Jam, those are eternal assets of Krishna. In their they have spontaneous love and affection with Krishna. И в Бхакти Расамрита Синду объясняется, то, что у вечных спутников Кришны, у них спонтанно проявлена эта любовь к Нему. Stay Sarasika Paramavishta. Yes, spontaneous love and affection according to their Melu Rasa. То есть эта любовь, она спонтанно As like Subal проявлена в Siddham них with that Sakkara. в соответствии с их расой. То есть у Субала Шидама у них дружеская любовь, всякие раса. И так они погружены в Кришну. Raktapatra with the Dasabha, absorbed with Krishna. У Рактаки, Патрики, Nanda Дася Баба. Dasoda, absorbed with Krishna with their parental mode, Vatsalabha. Нанда и Шода погружены в Кришну посредством своей родительской любви. Our gopis, they absorb with their madhurya, sweetness. А у Гопи Мадхурья раса, настроение возлюбленных. So stay Sarika. Param Avishwa, day and night, they absorb with Krishna. День и ночь они погружены в Кришну. They never forget to Krishna. И они никогда не забывают о Нем. They have no any things about their bodily conception. И у них нет никаких телесных отождествлений. Dhyasmriti Nanja Sansar Kulkaha. Brajvasi, they are always absorbed with Krishna. В Раджавасе постоянно погружены в Кришну. Whatever they are doing, they always were absorbed with Krishna. Что бы они ни делали, они постоянно погружены в Кришну. When they are milking the cows, Когда они доят коров, what they say? что они поют? Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Dharma Daveti Hey Krishna Hey Yadava Hey Saketi Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Dharma Daveti. Sukadeva Goswami Pad told Parikshit Maharaj, Bhagavatam. Шукадева Госвами Пад сказал Парикшит Махараджа в Hey Шримад Maharaj, Бхагаватам. Parikshit, listen. О Махарадж Парикшит, Those послушай. who are the eternal assets of Krishna, Krishna's Nitya Parikar Brajavasijan. Вечные спутники Кришны, Кришна Нитя Парикары, в Раджавасе. 24 hours they absorb with Krishna, Krishna Nam, Krishna. 24 часа погружены в Кришну, в Кришна Наму. Jaduhane abahanane matana pralaipa premchai khanadu. Jaduhane abahanane matam pralaipa premchai khanadu. In this verse, actually, when they're milking the cows, В этом стихе объясняется, Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Dharma Daveti Hey Krishna Hey Yadava Hey Saketi Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo Jadohane, Abahane, Matrona Proipo. Prencha Chanadvavito, Chanama Jonadu, Gayanti China, Unurakta, Dio Surkanto, Dhanna, Brajastrio, Urukrama Chittadana. So they were saying that when they're milking the cow, когда они доят коров, when they also taking care of their baby, когда они заботятся о своих baby детях, is crying. дети плачут. Understand? Small baby crying, bang, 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 Как bang. вот маленькие детки, они плачут. Their mother is petting on the back.
И мать похлопывает их по спинке Or he say, и говорит при hey этом: baby, don't cry. ой, мое дитя, не Or what he плачь. say? Govinda Damo Dharamandaveti Govinda Damo Dharamandaveti Govinda Damo When they cleaning their courtiers with the cow dance. Когда они убирают свои дворы и моют его с коровьим навозом, You don't know what is cow dung. даже некоторые, может, не знают, что такое коровий навоз. Understand? Cow dung mixed with and water Смешивайте коровий навоз с водой, and also and what is called cleaning the И? courtiers. этой водой моете свой двор. Understand? Понимаете? Jadone, Abhunane, when they also taking the seed from the paddy, they taking this, then that's Abhunane. They chanting Hare Krishna Nam Gori. То есть, когда они молят пшено, да, делают flour, make it flour. That means it's Brajavasis means those are eternal associated to Krishna, 24 hours absorbed with Krishna. They never forget Krishna. Whatever they're doing, they always absorbed with Krishna. То есть в Браджавасе, они, что бы они ни делали, они всегда погружаются в Кришну. For this regard, they are called Ragatmik Jan. Поэтому они Рагатмикаджаны, вечные спутники. And when they chanting Lord's sweet names, their heart melted and tears rolling down. И когда они воспевают сладостные имена Господа, их сердца тают, и слезы текут по их щекам. So saying Jadu Hane, Abahane, Matan Pralepa, Prenchai Chanadgo, Rudito, Chanama Janadu, Gayantin Chaino Nurakto, Dio Strukanto, Dhanna Brajastrio, Urukramo Chittajano. So I am saying because those are eternal Krishna, they are the two symptoms. With their Ras Madhurja, they absorb with Krishna, and day and night absorb with Krishna Nam, Krishna Kama. То есть вечные спутники Господа, они постоянно погружены в Кришну и постоянно воспевают Его святые имена. And one who think I have to receive one the sprinkle mercy from Brajavasis. А те, кто хотят обрести крупицу милости вечных спутников Кришны в And Раджавасе, how to serve Krishna with that mood. и служить Кришне посредством своих настроений, But you have to follow their anugatta. Anugatta means guidance. то есть посредством настроений вечных спутников, и вы должны следовать в анугате, то есть быть под руководством этих вечных спутников Кришны. Because Brajavasis, they are spontaneous loving affection. Потому что в Раджавасе спонтанная привязанность и любовь к Кришне. And have to follow the instruction of Brajavasis. И также вы должны следовать наставлениям в Раджавасе. So they are called Ragatmik Jan, or here is called Ragamika. То есть вечные спутники Господа — это Рагатмика Джаны, а те, кто следует по их стопам, это Рагануги. But in Guru Vrindavan, that's see, there Mathura, Dwarka, and Guru Vrindavan. Дварака, Мадхура и Галока Вриндавана. Dwarka, first Dwarka, then Mathura, then Guru Vrindavan. То есть вначале Дварака, затем Мадхура и Галока Вриндавана. Samartharati, the Brajgopis, they are praying towards Krishna, that is called Samartharati, which they are love and be control to Krishna. То есть према в Раджагопи — это Самартхарати. Посредством своей любви они управляют Кришной. Or Dwarakas, queens of Krishna in Dwaraka, А царицы they are Кришны called в Двараке Samanjasara. They are loving обладают affection with Krishna, divided with their children. Саманчаса Рати. То есть их любовь делится между Кришной и их детьми. Or in Mathura, what is his name? Kubja, her rati towards Krishna, that is called which rati? Okay. Kubja rati is to Krishna, which rati?
forget. Samartha, Samanjasa, and what is called? Kubja. Yeah. So, so now coming this way, Dwarka. And in Dwarkapuri, Krishna's 16,108 queens. Итак, в Дваракапуре Кришны 16108 жен. And they serve to Krishna. И все они служат Кришне. Day and night they observe how to give pleasure to Krishna. День и ночь они погружены, как даровать наслаждение But Кришне. they cannot control Krishna. Но не могут управлять им, Because they are praying divided. потому что их према делится. Just in this material world, we'll give you the example. Садхарани рати. And when you are brahmachari, Когда вы были брахмачари, then you love and affection with your friend, with your parents. вы любили своих родителей. Just give an example. Я приведу такой пример. And when you married, А когда вы вышли замуж, then automatically your parents' love and affection divided with from parent have 50% your parents and 50% your wife. то уже тогда ваша любовь делится на 50% между вашими родителями и между вашей женой. Then when your children coming, 1, 2, 3, 4, when children coming, А когда появились детишки, then 1, 2, 3, automatically 4, that frame also more and more divided, going towards your children. то есть эта према, она еще больше делится между вашими детьми. In this material world, Как в этом how материальном should I мире. mention this love and affection automatically divided. Семейная жизнь означает, что ваша любовь, она делится между всеми членами семьи. So in the same way, the queens of Dwarka, Точно так же царица their love Двараки, and affection with Krishna, but that love and affection is called Samanjasa. их любовь называется Саманджа Their Сарати. love and affection divided. Их любовь делится, Because they have many children. потому что у них много детей. One queen, 10 sons and 1 daughter. У каждой царицы Двараки по 10 сыновей и одной дочки. Their love and affection have been divided. То есть их любовь так вот делится, For this regard, their prem is called Samanjasa. поэтому их прямо называется Саманджа Сарати. Or Brajavasis, А especially любовь Gopis prem Браджаваси, for в Krishna, особенности Гопи према, only one point of view Krishna. они направлены на Their Кришну. prem not divided to anyone. Их прямо не делится ни с кем. Externally, they also performing their household duty. То есть внешне они выполняют все свои домашние But their обязанности, mind always absorbed with Krishna. но их ум постоянно погружен в Кришну. They never forget to Krishna. Они никогда не забывают о нем. And 24 hours absorbed with Krishna. И 24 часа в сутки погружены в него. Садхарани Рати. Sadharani, Kubja's Rati is called Sadharani. That Rati is not perfect. И любовь Кубджа это Садхарани Рати. И эта любовь несовершенная. When Kubja, she saw Krishna, Когда that Кубджа frame manifests. увидела Кришну, у нее появилась према к нему. So for this regard, that is called Sadharani. Поэтому это And little bit называется with own sense gratification. Садарани Рати, и причем она смешана с чувством собственного наслаждения. But Queen's Dwarka, Но царица Двараки, Dwarka is the queen, 16,108. 16108 цариц. They are very beautiful and attractive. Они очень красивые и And they have привлекательные. many qualifications, good qualifications. И у них очень много благих качеств. So Sukdev Goswami Pad told, Uddam Bhava Pesona Malabal Guhasa Vidabal Kananihito Madana Opijasam Samujja Chapa Jahat Pramodattamastam Jasendriya Vimututum Kuhakai Naseku Jasendriya Vimututum Kuhakai Naseku. So they was Sutta Goswami Pad told to Parikshit Maharaj. Sutta Goswami told to Sonukadi Rishi. Сута Госвами Пад сказал Шаунакади Риши, You what will say Brajavasi's prem, Brajagopis prem towards Krishna. что говорить о любви Браджагопи Кришне. Even Dwarka,
Даже в Двараке, царица Двараки, насколько же они красивы. And all their bhav mood as like the waves of the ocean. И все их бхавы, настроения подобны волнам в океане. If you go on the beach, then you can see when the storm comes, Когда big вот storm. Then you can see big waves and coming from the ocean. если вы As like a отправитесь big mountain. на берег океана, и, например, начинается гроза, начинается шторм, то там в океане вздымаются In гигантские the волны. same way, the queens of Dwarka, Точно they are так the же. bhav, lahari, and the waves of their mood as like big waves of the ocean. У цариц Двараки их настроения подобны огромным волнам в океане. How they are beautiful, very romantic cyclone glance. И они бросают любовные взгляды из And уголков глаз, captivated heart of all the persons. захватывая сердце любого. And even Kamdev completely defeated. Даже Камадев полностью побежден. Once Cupid, Однажды Kamdev, he came Камадев in Dwarkapuri. пришел в Дваракапури, And when he saw the queens of Dwarka, и когда он увидел цариц then Двараки, he completely fainted. он полностью потерял сознание. But that the queens of Dwarka, they cannot control to Krishna with their divine love. Но даже эти царицы Двараки, они не могут управлять Кришной. But this regard Krishna sometimes he goes Dwarka to Hastinapur. Поэтому Кришна иногда отправляется из Двараки в Хастинапур. Krishna always not in staying in Dwarka. Sometimes he goes and Hastinapur staying with Pandavas. Кришна не всегда находится в Двараке. Draupadi, Kunti. Иногда он отправляется в Хастинапур и находится там с Юдхиштхирой, Бимой, Арджуной, Накулой, Сахадевом, Драупади и Кунти. You want to stay in where? Где вы хотите That быть? is the love. Там, где вас But любят. this love is where the highest love. You can stay there. Вы можете находиться там, где вас любят больше всего. You love to whom? Кого вы любите? Huh? Understand? Because this is the nature. Where you get love, more love, love, love. Такова природа. Вы постоянно ищете, где же вы больше найдете любви. But in this material, that love is called with cause. Но в этом материальном мире любовь One sense всегда gratification. обладает какой-то причиной But it transcendental и world, исполнена собственное Чиз чувство Джагат. наслаждения. Но в трансцендентном that love мире is called eternal and transcendent. любовь полностью трансцендентная и вечная. But still, for this regard, the queens of Dwarka, they cannot control to Krishna with their these types of love and affection, and they cannot control to Krishna. И почему я говорю об этом? Даже царицы Двараки своей прекрасной любовью не могут управлять Кришной. But their love and affection, and when queens love and affection Krishna, not ordinary also. Но любовь цариц Двараки Кришны — это необычная любовь. But Brajagopis, very quick, they also control to Krishna Но Браджагопи очень быстро with their just the sadlan glance. захватывает Кришну своими взглядами из краешков глаз. Then Krishna's body start to shake. Тогда тело Кришны от этих взглядов начинает трепетать. I will speak later. Это Катхой расскажу позднее. But for the love and affection of what is called queens of Dwarka, Но какая же любовь у цариц Двараки? though Krishna is Bhagavan, Несмотря на то, что Кришна — это but he Бхагаван, performs all his lila as a human being, Manav lila. он являет свои лилы подобные человеческим. As like in this material world, Как в этом материальном wife мире and husband, муж и жена they are staying together находятся вместе with their children. со своими детьми. Big families member. Большая семья. You are staying with your families member. Вы живете с членами Mother, своей father, семьи. wife, children. Отцом, матерью, женой, детьми. In the same way, Krishna, he performs sweet lila in Dwarkapuri as like human being lila. И также Кришна, он являет свои лилы подобно человеческим, живя со своей семьей в Двараке. Sometimes some queen, Иногда некоторые demand царицы Krishna pacified and to their queen. являют ман, ревнивый гнев, и Кришна успокаивает их. Just to give you an example. Приведу пример. And once Krishna, Однажды Кришна he was staying in Dwarkapuri in his Sudharma Sabha, one very nice and beautiful assembly house that's called Sudharma Sabha. находился в своем дворце собраний Судharma Sabha.
And all the queens, 16,100 queens, all they're sitting, surrounded with Krishna. И его окружили все его царицы, 16 108 жен. In this material world, sometimes you are staying with your wife. В этом материальном мире вы тоже иногда пребываете, проводите время со своей женой, детьми. And Krishna, he is very expert А to how Кришна, to speak. он очень искусен в том, как How to говорить. captivate the heart of his queen. И как захватить сердца своих цариц, Understand? своих жен. So Krishna is speaking very nice, sweet words И Кришна очень сладостно начал разговаривать с ними, and glorify his queens. прославляя каждую из своих цариц, своих жен. Krishna himself sometimes glorify his queens. Кришна сам иногда прославляет своих жен. Oh, this is Rukmini. О, это Рукмини. This is very sweet and beautiful and attractive. Она очень сладостная, красивая, привлекательная. Krishna first married with Rukmini. Первой, на ком женился Кришна, была Рукмини. Very nice, beautiful. Ой, какая-то красивая. She is expert in different types of art. Она искусна в различных видах искусства. Oh, this is Satyabhama. А это Сатьябхама. Она так хорошо говорит. She is very talented. Она очень She is very талантлива intelligent. и разумна. She is so much love and affection with me. У нее столько любви ко мне. In this way, Krishna taking one queen's name and glorified their different activities. Итак, Кришна одну за другой называл своих цариц и прославлял всевозможные их качества. And all the queens, they also are clapping, laughing, ha, hoo, hoo, hoo. И все царицы, они смеялись, хлопали в ладоши. Understand? Because the household life means this. Потому что это и есть семейная жизнь. Husband and wife, what they're doing? Что Sometimes делают glorify муж и each other. жена? Иногда не прославляют друг друга. This. In the same way, Krishna glorifies one queens, 16,108 queens, and glorifies. Oh, how is Таким it? же образом, Кришна стал прославлять всех своих жен. Oh, how is your beautiful, nice lapis and eyelids? Какие же у тебя красивые, А? какая у тебя красивая How is черная beautiful this? подводка, What is called eyebrow. какие у тебя красивые брови. And in this way, Krishna just glorified one queens. И так Кришна стал прославлять одну царицу за другой. Oh, she danced very nicely. А эта царица sings так very красиво nicely. танцует. She cooks very nice. Different Она ways. красиво поет. Она красиво готовит. But when Krishna uttered the name of one queen, then she is very shy. She says, no, don't glorify him. But in his heart, in our heart saying, more. То есть, когда Кришна он произносил имя какой-либо из цариц, внешне она очень смущалась и говорила: нет, что ты, Кришна, не говори, ничего не надо, но внутри ее сердце просто ликовало. This is one. If I glorify to you in front of you, then you are very shy. But Maharaj, no. Если я начну вас прославлять при вас же, да, вы начнете смущаться. Нет, я не квалифицирован. In our heart, what do you think? Но внутри что вы будете чувствовать? Говорите больше, Махарадж. External saying, Maharaj, no, I am not qualified, Maharaj. Why not saying? Махарадж, зачем вы так говорите? Я не I am квалифицирован. not qualified. Я вообще не квалифицирован. But in our heart is what saying, Но внутри, Maharaj. в сердце вы думаете: о, Махарадж, говорите больше. In the same way, Krishna is very expertism to speak. Поэтому Кришна, он очень искусен в речах. That is called Bhakchaturya. Bhakchaturya is Это very называется expertism бхакча. to speak. То есть он очень And искусен в речи. Krishna, he speaks very nice, sweet, beautiful, eloquent words. И Кришна, он подбирает очень изысканные слова. Then all the queens, they are making claps, laughing, ha, hoo. Все царицы, они вот так вот смеялись, весело подшучивали и хлопали в ладоши. Very nice, beautiful environment going on this. И все было настолько Everybody замечательно. completely absorbed with their love and affection with Krishna. Все были полностью погружены в свою любовь к Кришне. Understand? Понимаете? Everybody's heart, one particular with Krishna. Сердце каждой из цариц было And they направлено want to только лишь на listen Кришну. more glorification of the queens. И они все хотели слушать эти прославления всех цариц. Very nice, beautiful. This circumstance is going on. Так прекрасно все проходило. Okay. In the mountain, Narada Rishi came. И тут пришел Нарада Риши. In the assembly house,
Narad Rishi came. В этот зал собраний пришел Нарада Риши. Narad Rishi brought one parijat flower. И он принес один цветок париджата. Then he told Prabhu, Он сказал: Прабху, take this parijat flower возьми этот цветок париджата and give me one benediction. и, пожалуйста, даруй мне одно благословение. Krishna told Narad, what do you want? Tell to me. Кришна сказал: Нарада, все, что ты не попросишь, я дам тебе, His проси. name is called Narada. Na means not. Rad means no can stop to him. Его зовут Нарада. На означает нет. Рада означает никто не может остановить его. And when Narad will come in front of Krishna, and Krishna will give blessing. И когда benediction. Нарада приходит к Кришне, Кришна всегда And дарует ему this is the благословение. contract with Narad and Krishna. То есть это такой контракт, заключенный между Нарадой и Кришной. So Narad is it. Prabhu, Нарада Риши take this сказал: Прабху, flower. возьми этот цветочек What париджата. flower? Parijat flower. Что за цветок I париджата? brought from heaven, Sadguru. Я принес его с райских планет, с Then Варгалоки. Krishna hold. Кришна взял его. Then also Prabhu, И give Нарада one сказал: benediction. Прабху, дай мне такое благословение. Then Krishna told, ask any benediction I will give. Кришна сразу же Because your сказал: name is Narada. проси все, что Now means no, хочешь. that means no one stop you. Потому что никто не может остановить Even I am not тебя. stopping you. Даже You я не ask могу anything, I will остановить give you. тебя. Все, что ты не попросишь, я дам тебе это. Narada is very clever. Но Нарада Риши очень разумный. Prabhu, Прабху, who is your best queen? кто из твоя And лучшая who царица? love to whom? То есть кого ты любишь больше всего? Just this flower give to on Сейчас her же hand. отдай этот цветок ей в руки. Eh? Just now I want to say. И я сейчас же хочу видеть, как ты это сделаешь. Don't delay. Now. Пожалуйста, не мешкай, сделай это сейчас же. Then Krishna said, my God, big problem Кришна coming. подумал: большая проблема. Now very nice, beautiful circumstance going on. How? Все было так прекрасно, все смеялись, все хлопали. Krishna thinking, if I don't want Parijat power, То есть один цветок I give всего. to one any queen, then another will become very angry. То есть я дам его какой-нибудь одной царице, другая тут же разгневается. Huh? Так это или нет? But Narada is saying, Prabhu, this is very, give this. Но Нарада Риши настаивала: Don't Прабху, delay. Just now. пожалуйста, Who не is your best запаздывай. queen? Прямо сейчас. And one who loves Самая her. лучшая царица своей, кого ты больше всех любишь, отдай этот цветок. Then Krishna said, my God, what to do this? Кришна подумал: божечки ты мой, что ж делать? Huh? Problem will coming or not? Проблема пришла или нет? Because all the queens, they are very expert, all kinds. Because this loka, Uddama, Bhama, Pisano, Malbal, Buhasa, Vidava, Lokan. All the queens of Dwarka, they are very attractive beauty. Beautiful. Потому No one что- thinks you are not second. All they are visual. And first. Как говорится в этой шлоке, все царицы Двараки очень прекрасны. Нет того, кто бы уступал по красоте, все они прекрасны. Huh? All they are very beautifully attractive. All the expert, all kinds of art, Silpakala. И все они знают все виды искусств. And you cannot be inferior, junior, you cannot. Там нет никого, кто был бы выше или ниже. All they are very expert. Все All они kinds of. равно искусные и очень But now Krishna, прекрасные. what will do now to give to whom? И что же Кришне было делать? Кому же отдать этот цветок? Then our Narada is again pushing to him. Но Нарада Риши подталкивал Oh, его. this benediction give. I want to Prabhu. see who is your best queen. Сделай это сейчас же. Я хочу увидеть, кто твоя лучшая царица. Honor hand, this one. Дай вручи ей в руки этот цветок. Then Krishna took that Parijat flower of her in the hand of Rukmini. Тогда Кришна, он вложил этот цветок париджата в руку Рукмини. Then Rukmini Subhagama Rukmini. with her Тут же great fortune. опьянел от своей великой удачи. Then Saptabhama, А Сатьябама, who was sitting, которая сидела с левой стороны от Кришны, very angry. очень разгневалась. Даже не можете себе представить, And like насколько. to break the spine of the Snake. snake, cobra. То есть, если вы перебьете позвоночник ядовитой кобре, вот так же она будет гневаться. Very angry. Она очень разгневалась. She said, "Post." И как вот кобра, она так вот шипеть начинает. Big cheater. Ах ты обманщик. Always Krishna says,
Hey Satyabhama, you are my heart and soul. You are best queen. Кришна всегда говорит Сатьябхаме: ты моя лучшая царица, ты моя сердце и душа. My father Shatrajit Мой отец Сатраджит arranged my marriage ceremony with you устроил мою свадьбу с тобой and gave so much donation to you. и дал столько пожертвований тебе, богатств. And now you prove А сейчас Rukmini is higher than me. ты доказал то, что Рукминя выше меня. Oof, she became Ох, как она разгневалась. and she's shedding tears. Стала плакать. She also left that Sudharma soul. И оставила этот зал собрания, сюда на шаббу. Other queens, Lakshmana, Nagnajita, they are little bit also survive themselves. Другие царицы, например, Нагнаджита или Лакшмана, они тоже погневались, но они сдержали себя. But Satyabhama, she became very angry. Но Сатьябхама, она очень разгневалась. Very angry and tears rolling down. Необычайно разгневалась, у нее даже потекли слезы. Так она с завываниями оставила то место. In front of all the queens and in front of Krishna. Перед всеми царицами, перед Кришной она ушла. She came her one room that is called Upabhavana. И она пришла в одну комнату, которую And называется she changed Коба Бхавана. her royal clothes. И она сменила свои царские And she одежды, put some also ordinary. надела обычные, некрасивые одежды And she knocked it, closed her door. и закрыла дверь. And shedding tears. Стала плакать, And crying. плакать и плакать, всхлипывая и завывая. Now Krishna think what to do now. И Кришна подумала, что же теперь делать? Then Krishna came in the place of Satyabhama. И тогда Кришна пришел к Сатьябхаме Krishna и knocked the сказал, door. он постучался к ней. And hey Satyabhama, О, Сатьябхама, please open your пожалуйста, открой дверь. But Satyabhama, she did not open. Но Сатьябхама не Again and открывала. again, knocked the door. И вновь Кришна продолжал стучаться к ней. And hey Satyabhama, О, Сатьябхаме, Сатьябхаме. maybe 10-15 minutes knocked the door. 10-15 минут и так он стучался. Then after 1 hour, И через час где-то again Krishna returned back. он вернулся вновь. Then Krishna knocked the door. Опять постучался. Then Satyabhama, she opened her door. Тогда Сатьябхама открыла дверь. And she became very angry. И она все еще And used very гневалась. harsh words to Krishna. И ругалась на Now, Кришну. why you have come here? Чего ты сюда пришел? You are a big cheater. Ах ты обманщик. Or you are saying, hey Satyabhama, you are my best queen. Все время говоришь мне, что я твоя I love лучшая you. жена. Что ты меня любишь. This is your. И что это такое? Now in front of all the queens, you also have made me, what is called, inferior, apamanki. А теперь ты перед всеми царицами опозорил меня. You gave like the flowers in the hand of Rukmini. Я дал этот цветок Париджата в руки Рукмини. And Krishna told, hey Satyabhama, Но Кришна сказал, «Хей, Сатьябхаме, listen, послушай, one flower, это всего один цветок какой-то. I have to give anyone. This is true. Я могу отдать его любой. And if I give anyone, then another person will be angry. What to do? То есть, если бы я отдал другой царице, то Here I другая- told to Narada Rishi, if you ask any benediction, I have to give. Ну вот, я пообещал Нарада Риши, что я исполню его желание. So for this regard, my right side Rukmini she was sitting. For this I gave her. Просто я в руке вправо держал этот цветок, а Рукмини сидела справа от меня. И я машинально вложил этот цветок ей в руку. This is not my fault. Это не моя вина. Hey Satyabhama, О, Сатьябхаме, listen. послушай, Give up your anger, man. оставь свой ман. Why you are angry with me? Почему ты на For меня only гневаешься? one flower. Из-за какого-то одного цветка. Come with me. Отправимся же со мной. I will bring whole Parijat tree
Я принесу тебе целое дерево and Париджата plant it in front of your palace. и посажу напротив твоего дворца. And not only one flower. Не один цветок какой-то, And I will bring the а я возьму whole Parijat tree. целое дерево Париджата с рая. Come with me. Давай отправимся со And мной. plant it in front of your courtiers. И я посажу его прямо в твоем царском дворе, And напротив then твоего you can дворца. also call all the queens and you very nicely celebrate. И ты позовешь всех цариц, и вы будете счастливо отпраздновать это событие. So when Krishna very humble, И когда Кришна так смиренно обратился к ней, then Satyabhama's man little bit is also coming down, cooling. то ман Сатьябама немножко подостыл. Then Krishna and Satyabhama, И Кришна с Сатьябамой they went to heaven, Sargalok, отправились в рай, на and Сатьялоку, asked to Indra, who is the king of heaven, и спросили Индру, кто hey, является царем Indra, рая. give О, me this Индра! Parijat tree. Кришна сказал, отдай мне свое дерево Then Indra was very Париджата. proud. А Индра, он так гордится им. Well, no, I will not give it. Нет, я не отдам тебе. Then Krishna fought against to И Indra тогда Индра, and completely Кришна, uprooted whole Parijat tree. сразился с Индрой и вырвал с корнем целое дерево Париджата. And Krishna returned back that Parijat tree and planted in front of the palace of Satyabhama. И они вернулись в Двараку, и Кришна посадил это дерево Париджата напротив дворца Сатьябамы. Then Satyabhama is very happy. Тогда Сатьябама And очень Satyabhama very nicely обрадовалась. celebrated И они так прекрасно отпраздновали это событие. and called all her Sakhis and very Satyabhama nice, beautiful the festival. созвала всех цариц. In И this, так они in устроили this way, прекрасный Krishna праздник. performs sweet lila in Dwarkapuri with his queens also. И так Кришна празднует сладостные, являет сладостные вина со своими царицами в Двараке. And not only this, Не только это. once Однажды Krishna Кришна took midday prasad принял полуденный просад in the house of Rukmini. во дворце Рукмини. Then Rukmini is very happy and prepared many kinds of preparation, prasad, Рукмини prasad, счастливо приготовила множество видов просада, offered to Krishna. предложила его Krishna Кришне. ate very nicely. Кришна очень вкусно Calm покушал. and quiet. Все было так Then хорошо. Krishna he is going to take rest, very nice, beautiful bed, И king size bed. Кришна отправился на отдых на огромной царских размерах кровати. But before laying down on the bed, Но перед тем, как прилечь на эту кровать, Krishna he was sitting on his bed. Кришна сел на нее. Then Rukmini she made one very nice, beautiful betel naan, pan. А Рукмини подготовила прекрасный пан, орех бетеля. Then Krishna he was chewing there the betel И naan. Кришна он жевал этот орех бетеля. Then Rukmini she also fanning to Krishna. А Рукмини тем временем омахивала Кришну. Now is electricity, no? Сейчас вот эти вот электрические вентиляторы есть. Nowadays wife and husband not this types of thing. Я думаю, что между мужем и женой в наше время нет Completely таких отношений. what is a Western country? Even India also not this. То есть не только на Западе, уже и в Индии такое. Understand? I saw my mother. I saw Я my видела, father. как моя мать себя ведет. When my father took prasad, Когда мой отец then my принимал mother просад, also fanning. моя мать омахивала его. But nowadays you know. Но сейчас никто этого не делает. Oh, maybe you pay fan. Ладно, включили вентилятор. If the husband tell you to bring water, you go to the tap, you can eat yourself. А если отец семьи, он попросит водички, ему скажут, иди сам и налей себе. Из-под крана. Opposite way. То есть все наоборот. But why is it? Because this is the culture. Такова природа. So, Ой, Krishna- культура. He was chewing the bitter nut И Кришна, он жевал орех бетеля, and Rukmini also fanning. а Рукмини Very омахивала nice. его. Так Taking one прекрасно. chamar or fanning. Взяв одну чамару или веер, Krishna is thinking. опахала. И I Кришна have подумал, some laugh and joke with my wife. ну, я же должен как-то подшутить над своей Because женой. this is a household life. Ну, это же у нас семейная жизнь. Whole day working, office, this. Целый день работа в офисе. And if he not, no laugh and affection, no laughing, the life is what? As like dry wood. А если нет никаких шуточек, никаких любовных взаимоотношений, то это такая жизнь, подобна сухому дереву. Because Krishna is the king of Dargadish. Потому что Кришна That's so much это царь responsibility. Двараки. На нем лежит столько ответственности. Understand? Many his ministers, many his
У него and много job, and we министров, have to check. много забот, работы, все нужно проверять. This is true. Так это или нет? If you're the manager of one company, you have Если many вы duty менеджер в responsibilities. какой-то компании, у вас очень много забот, обязанностей. This is true. Так Who is это или the нет? chief manager? Тот, кто главный в компании, на нем лежит Morning to огромная evening, evening to ответственность. morning, so many responsibilities. С утра до вечера, с вечера до утра. Has many phone. У него много телефонов. Every second coming these. Каждую секунду раздаются звонки. This business going. Там бизнес так идет, там With еще manager какие-то means дела. То есть менеджер что он делает? With the chief manager of the factory. Again. Главный So управляющий many duty компании. responsibilities. На нем очень много ответственности и забот. Sometimes people are workers, they are not working properly, then a heavy chastisement. Иногда работники плохо работают, Sometimes люди love and ругают affection. их. Кому-то он с огромной любовью Those относится. workers are doing nice, also sometimes also giving love and affection. А те, кто хорошо работают, So на I am них saying because проливается любовь. Krishna is the king of Dwarkadish. Итак, Кришна – это царь Двараки, Дваракадиш. And, На нем очень много забот и обязанностей. and his mind always doing this. Его ум всегда погружен в это. So Krishna is thinking, И okay, Кришна подумал, little bit also love and affection, ну хорошо, and also laughing and joking with my ну wife. немножко же можно подшутить над женой. And then Krishna saying, hey Rukmini, Тогда Кришна сказал, о Рукмини, listen, послушай, you are princess. ты принцесса, Раджкумари, You are very beautiful and attractive. ты очень красивая, привлекательная. I know your Я beauty знаю. and your beauty is what is called unparalleled. Твоя красота несравненна. And actual, and your face complexion, И ты такая светлокожая, and I am blackish. а я черный. No one to love to me. Никто не любит меня. No one to marry with me. Никто не хочет выйти за меня замуж. And, but I married with you. Но я взял тебя You в accept жены. me as your Ты husband. приняла меня как своего мужа. Actually, I am not qualified to become your husband. Но я на самом деле не квалифицирован быть твоим мужем. I am not Prince Rajkumar. Я никакой не принц, я не Раджкумар, а ты принцесса. And I know. Я знаю. At the time of your marriage ceremony, Во время твоей свадебной церемонии your brother твой брат arranged your marriage ceremony with what is his name? Sisupal. Твой брат уже организовал твою свадьбу с Шишупала. I know. Я знаю. But when your marriage ceremony is going with Sisupal, Но когда должна была пройти ваша свадьба, and that night ту ночь, you listen my glorification ты услышала о моей славе month of Narad Rishi. из уст Нарада Риши. That time you wrote one letter to И me. тогда ты написала одно письмо Hey мне. Krishna, hey Govinda, О Кришна, о Говинда. and I don't want to marry with Я не хочу Sisupal. выходить за But my Шишупалу. brother Demon, Но мой демоничный брат if I force силой and to arrange my marriage ceremony with the demon, Sisupal. пытается меня выдать за дело на Шишупалу. Hey Krishna, please О save Кришна, me. пожалуйста, спаси меня. Just Rukmini, she wrote one word. Итак, Рукмини The food of написала, lion now going to the jackal. пища, предназначенная льву, сейчас отправится шакалу. Hey Krishna, О Кришна, please save me. пожалуйста, спаси меня. Then Krishna told, И yeah, Кришна Rukmini, ответил, and that night I came сказал, and also kidnapped you. Рукмини, этот Then I получил твое married письмо. На следующий день я похитил тебя и Actually, взял I am тебя в not, жены. I will not become your qualified husband. Но я не квалифицирован быть твоим мужем. And many princes, they want to marry with you because you are very beautiful and attractive. Множество принцев хотели бы взять тебя в жены, потому что ты настолько You are красива. called Mahalakshmi. Ты Махалакшми. And your beauty, all your activities are unparalleled. Твоя красота и деяния несравненны. And I have nothing. А у меня ничего нет. I have no form. У меня нет Beautiful form. красивого облика. And hey Rukmini, О Рукмини, if you want again marry with Sisupal, если ты хотела бы вновь выйти за I Шишупала, will arrange your marriage ceremony with Sisupal. я устрою твою свадьбу с ним. If you say no, Sisupal will not marry with me, Но если ты подумаешь, что он не возьмет тебя, that time Krishna told, don't worry. Кришна сказал, I не know волнуйся. still Sisupal Я is waiting. знаю,
for you. До сих пор Шишупалам Because ждет you are тебя, beautiful like потому что ты такая красивая. Yes, Shishupal still waiting for you. Шишупалам все еще ждет тебя. And so if you want to marry with Shishupal, И если ты хочешь выйти за Шишупалу, then I will arrange я все your устрою. marriage ceremony with Shishupal. Устрою твою свадьбу с ним. And I have no problem. Krishna again and again repeat the Кришна verse. он повторял, но у меня нет никаких качеств. When Krishna again and repeat this verse, И когда Кришна он повторял это, then Rukmini's hand start to shake. Before she was penny. то есть до этого Рукмини, она омахивала Кришну опахалом, но тут ее рука задрожала, Then her fan fell down. и опахала выпала из And ее she рук. completely fell on the ground. И она тут же повалилась And на just, землю. Ha Krishna, Hare Krishna. С возгласами «Ха Кришна, Ха Then Кришна» fainted. и потерял сознание. Then Krishna told, what happened? А Кришна подумала, а что произошло? Then Krishna Тогда Кришна pulled out поднял ее на on руки, his lap, посадил себе на putting water колени, on her впрыснул eyes ее глаза, ее лицо водой, and caressing her hair, начал patting her back. гладить ее And волосы. Krishna very sweet words, И очень love сладостно, and affection. с огромной любовью Hey Rukmini, обратился к ней. What О, happened? Рукмини, что произошло? after a few minutes, И через несколько минут Rukmini she returned back her consciousness. Рукмини пришла в себя. And she was crying and she said, И она так сильно плакала и проливала слезы. Rukmini, hey Govinda, Она сказала, о, Hey, Кришна, Krishna. о, Кришна, if you give up me, who will give me shelter? если ты оставишь меня, кто же дарует мне прибежище? After many births, После стольких рождений, now you сейчас accept me as принял my меня wife. как свою супругу. If you kick out me, who will give me shelter? И если ты прогонишь меня, то кто же дарует мне прибежище? Then, hey Govinda, О, Говинда, hey Krishna, о, Кришна, don't kick out me. пожалуйста, не выгоняй Please. меня, пожалуйста. Then Krishna told, И Кришна сказал, hey Rukmini, о, Рукмини, how possible to give up to you? как же я могу тебя I оставить? married with you, Я взял тебя в жены, with the witness of Brahmana, и the свидетелем нам witness был of fire, Браман, everything. и также перед огнем. Then, how possible to give up to you? Как же я могу оставить тебя? I also joked with you. Да я просто подшутил. This type of joking, I joked with in Braj. В Брадже я подобным же образом Sometimes- шутил с Гопи. Sometimes Braj gopis, they told, Иногда в Брадже Гопи говорили, hey Krishna, you are stupid nonsense rascal. Кришна, ты негодяй и распутник. Then I told, hey Gopi, every day you are using to me, I am А я rascal, I отвечал. am stupid nonsense. Эй, Гопи, вы каждый день обзываете меня, что я негодный, я глупый. Okay, I will not come back. Хорошо, больше не приду к вам в Кунджу. Then Gopi was there. А что Гопи отвечает? Tomorrow who has it? Now I'm going Что to значит завтра? Сейчас же убирайся отсюда. Sometimes Gopi says, tomorrow who knows he will come or not. Иногда Now Gopi you go out говорит, from our kunja. что значит завтра? Сейчас же уходи. And in this way, gopis, they have how much they are love and affection with То me. есть, насколько же Гопи, они любят меня. То есть, So они for так шутят со for мной. this, I'm thinking, just I want to joke with you. Поэтому я захотел также подшутить с тобой. For this regard, I use this word. И поэтому я использовал такое слово. And То есть так я стал с тобой разговаривать. it is impossible for me. I will give up. Невозможно, чтобы я тебя оставил. Hey, Rukmini, listen. О, Рукмини, Are household послушай. life means this word. Семейная жизнь это и значит. Marriage life means this word. Что значит семейная жизнь? Wife and husband. Муж и жена. Sometimes laughing, sometimes joking, Иногда шутят, иногда смеются, sometimes crying. иногда плачут. Household life is nice. Но ведь это семейная жизнь. Sometimes, wife, what is your wife doing? Sometimes crying. Иногда ваша жена вот так вот плакать начинает. Then next second, А через секунду тут же смеется. if our marriage life means this way. То есть семейная жизнь это и значит. Krishna gave an example. И Кришна привел пример. This, when you washing your pot, Когда вы моете посуду, understand many pots. When you очень washing, много clean. металлической посуды, Then after washing one pot, keeping to another pot, then Yes. one pot, another pot touching, then making sound. то есть помыли одну кастрюлю, оставили за другой, и когда вы ставите их вместе, они начинают звенеть. Making sound. Zin, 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 zin. То есть звенят они или нет? Then after a couple seconds, then stop. И через секунду все затихает. So in the same way, household life means this. То есть семейная жизнь это и значит.
Sometimes both are quarreling. И тогда мы ссоримся, Sometimes they are how. иногда смеемся, Because this is the household life, when it is this way. потому что это семейная If жизнь. I not laugh and joke with you, I laugh and joke with whom? А если не буду шутить с тобой, то с кем же мне пошутить? Household life means this. Семейная жизнь это и значит. This is true. Так это или нет? Sannyasi's life and household life different. Жизнь саньяси и семейного человека абсолютно Household разная. life, wife and husband, when baby is running, falling, they are very happy. То есть семейная жизнь, когда ребенок бегает, вот так вот радуется, то Passing, stooling, столько счастья. then they are very happy. Обделался вообще давно, но мамочка тоже счастлива. If your baby not passing stool, then you go to doctor. Hey doctor, what happened? То есть если ребенок, он не какается, то мать сразу начинает волноваться, что же произошло с ним. What happened? Maybe some problem. Может, у него проблема с желудком? When baby is crying, А когда then you are very ребенок happy. плачет, вы ведь тоже счастливы. Household life means this way. То есть семейная жизнь это и значит. This is wrong. Так это или нет? At sannyas life completely opposite. When it's sleeping, the baby is also running on the. When next day will come, I'll go back. Too much. The baby running, you know. Upstairs. Just on my roof. Но жизнь саньяси абсолютно 2 противоположна. days I'm anything. Oh my God. Я вот лежу и думаю, сейчас Sunday, я отдохну, а на третьем этаже running, начинают носиться дети, скачут и столько шума, я думаю, когда же я уже отсюда уеду. Parents are very happy. Родители I am not очень happy. счастливы, когда такое происходит, но я не очень. Can't worry. Не могу Very difficult to успевать meditate. именно, очень тяжело медитировать. Maybe someday, Дети someday crying, someday смеются, running. плачут, начинают толкать друг друга. But householder people, husband and wife very happy. Ну, то есть, но родители, когда такое происходит, они очень счастливы. I'm О, not как happy. они счастливы. Ой, подальше держитесь. Householder life means this also. То есть семейная жизнь вот такая. So Krishna told, this is my household life means it. Grihastha Jivan means it. Many children. И Кришна сказал, то есть семейная жизнь, это вот когда много детей. Understand? Понимаете? How many children of Krishna? Сколько How many детей у your children? Кришны? Сколько у тебя детей? 1 or 2. Один или Or два? 3. Или 3, там, не больше. And Krishna? А у Кришны? One queen. От каждой 10 царицы sons and 1 daughter. 10 So you can сыновей multiply. и одна дочь, поэтому посчитайте. One was very difficult to control also. Даже одной женой очень сложно управлять. This is true. Так это или нет? And husband can understand. Муж Very ясно. difficult to control your one wife. Очень сложно управлять даже одной But женой. Krishna, he controls 16,108 queens. А Кришна он управляет 16 тысячами, 108 женами. This is miracle, no? Это чудо или нет? Human being not possible. Для обычного человека это невозможно. If you have 2 wives, very difficult also. Если у вас даже уже 2 жены, это очень тяжело. And especially in Kali Yuga. В особенности в Кали-югу. What Kali Yuga? Even in Что what is говорить called о Кали-юге? Uttanpada, Suruchi and Suniti. То есть вот история о царе Уттампаде. 2 царицы Суручи и Сунити постоянно ссорились. Just to give you a finish my katha. Я уже подвожу к концу своих концов. One woodcutter, Однажды один дровосек, poor person. очень He бедный, was cutting the wood on the bank of a river. как это, не, что он делал с дровами? Рубил дрова. Then suddenly Неожиданно X его топор and fell down the deep water of the river. упал в глубокие воды реки, Then he was crying, и он заплакал. without X, how I will collect the wood Как же без топора мне рубить and дрова? how will maintain my life. И как мне поддерживать тогда мою The жизнь? poor woodcutter, he was crying on Этот the bank of the бедный river. дровосек заплакал. In the mind, the presiding deity of water. В это время ворона Дев, господствующее божество воды, вышла из этой Hey реки. woodcutter, why are you crying? What Он happened? спросил: дровосек, ты почему плачешь? Then woodcutter told, И дровосек сказал: my ex мой топорик fell down in упал the deep water. в эту реку.
Then Varun Dev, the presiding deity of water. И Варунадев, господствующее божество воды, Don't worry, I will give you. сказал: не волнуйся, я тебе отдам Then его. Varun Dev, he jumped in the water, И он погрузился в воду, brought one golden axe, и затем вынес золотой топор and so to the и woodcutter. показал этому дровосеку. This is yours. Это твой топор? Then woodcutter, very humble, told, И дровосек No, this is очень not. смиренно ответил: нет, он не мой. okay. Хорошо. Then Varun Devata again jumped in the water И Варунадев, он вновь прыгнул в воду and brought one silver axe. и достал уже серебряный And so топор. this is yours. И показал ему: это твой? Woodcutter told, sir, this is not belongs to me. Сэр, нет, он не принадлежит мне. And golden and silver, this is not belongs to me. То есть вот этот золотой и серебряный Then- топоры, это не мои. Varun Devata, he И jumped затем in the Варунадев water прыгнул в and воду brought the and и достал iron wood and железный axe. старый топор. And so this is yours. И показал ему: это твой? Woodcutter very humble. Дровосек очень смиренно So, sir, сказал: This is господин, belongs да, он принадлежит мне. and please. Пожалуйста, отдайте мне его. Then Varun Devata told, I'm very pleased. И with Варунадев your сказал: honesty. я очень доволен твоей And честностью. honesty is the best policy. И честность это самое And I'm лучшее. very happy with it. Я очень доволен тобой. Okay, take this your own Хорошо. Забери свой топор, iron железный топор, and also take the two also. и Golden забери and silver. также золотой и серебряный в That means you придачу. can take three. То есть забирай 3 топора. Then woodcutter returned back his home. И дровосек счастливо вернулся домой. Then now he got three woods. То есть у Three него уже было 3 топора. his own Его собственный, iron, then железный, silver and gold, both three. серебряный и золотой. То есть 3 tопора. Okay, in this way, Таким maybe образом, few years passed. прошло несколько лет. Again, woodcutter, И вновь he was cutting the wood in the этот same дровосек place пришел в то же самое место на берег реки with и his wife. рубил дрова, и он пришел туда со своей женой Then уже. his wife suddenly slapped her feet and fell down the deep water. Неожиданно его жена подскользнулась и упала в глубины этой Then реки. woodcutter was crying, И дровосек заплакал. hey, without my wife, О, как же мне жить без жены? what will do? Что мне теперь делать? And without wife, very difficult. Без жены очень сложно. And who will cook for me? Кто мне будет готовить? Huh? Ох, He was crying and и так он плакал и плакал. then Varun Devata, the president deity of water. И тогда Варунадев, господствующее Hey, божество воды, woodcutter, what happened? он сказал: дровосек, Why что you are случилось? crying? Ты чего плачешь? Son, О, господин, моя жена упала в реку. without wife, I can't. Без жены мне не выжить. Then Varun Devata passed away, don't И cry. Варунадев сказал: не плачь. I am bringing your wife, a wife. Я верну тебе твою жену. Then Varun Devata, he brought very nice, beautiful, И тогда young lady. Варунадев And вынес that's called Miss Universe. из воды очень красивую юную девушку, подобную мисс Вселенной, Very nice с eyes, очень красивыми and глазами, eyebrow, very прекрасными nice, бровями, beautiful, blackish, очень eye, красивыми very ресничками. beautiful as like face as like moon. У нее было лицо Чандрабарани. подобное Луне, Very Чандранани. beautiful and attractive. Очень красивое, Very привлекательное. beautiful and attractive, as like cute. Ее тело было очень Very красивым. cute. Она была очень привлекательной, And хорошенькой. Varun Devata, this is your wife? И Варунадев спросил: это твоя жена? Yes, yes, yes. И дровосек закричал: да, конечно. Then Varun, hey, this is not your wife. А Варунадев сказал: эй, что ты врешь? Это не I твоя know жена. your wife. Я помню твою жену. She was very ugly. Она страшная I такая. want eyes. У меня глаза, у меня один глаз Just as ослеп, like flame of the а волосы как fire. пламя огня. В разные стороны торчат. Cheeks going down. Полы и щеки, Eyes going down. полы и глаза. She's as like ghost. И она как призрак Of this вообще. princess, А это you are saying, принцесса. Ты говоришь, Miss Universe, you think это your wife? мисс Вселенная, это твоя жена. So why now you are dishonest? Что ж ты сейчас и врешь? That time Buddha told, sir, this is not my. Но дровосек смиренно сказал: господин, это не моя вина. Few years before when I lost my Потому что несколько лет назад, ex, когда я потерял свой then you железный gave me топор, free.
Ты дал мне 3. Then I am now thinking, Теперь я задумался. if I not this wife, then you bring another wife. Если я скажу, что это не моя жена, ты I feel покажешь this is мне not, this is другую. not. Я скажу, что это не Then you моя. bring my own wife. Потом ты приведешь Then мне you are мою very жену. generous. И ты такой You are щедрый. very magnanimous. И ты такой Take милостивый. 3 wives. И ты мне знаешь, бери 3 жены. One wife. И мне за одной этой женой так тяжело управляться. Which is get fast. This is very. Поэтому я подумал, одну мне дадут, и этого будет достаточно. But this is the truth. Ну, то есть это In же this material world, правда. very difficult. В этом материальном To мире control one wife, 2, 3, 4, 5, this is impossible. одной женой тяжело управляться, а что говорить о 3, 5? But Krishna is Bhagavan. Но Кришна это Бхагаван. For this regard, he controls Поэтому- 6,108 queens. Он управляет 16 108 женами. In this way, Krishna's sweet household life. И так Кришна являет сладостную семейную жизнь в Дваракапуре. Bolo Vrindavan Bihari Lal ki jai jai Govinda Bala Hari Gopala Bolo Govinda Bala Hari Gopala Bolo Oh Govinda Bala Hari Gopala Bolo Govinda Bala Hari Gopala Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Shiva Jaya, Jaya Gora Chandi, Aroti Koso. Shiva Jaya Hare Jano Vipato Jagamanano Hare Jagat Nirmana Lobhaja Amar Gaurangera Arati Sobha Jagat Nirmana Lobhaja Gaurangera Arati Hare
हर नर हरि आदि कोरे श्यामर डोलाय हरि आदि कोरे श्यामर डोलाय हर संजय मुकुंद भासु बाजे घंटा बाजे बाजे करताल बाजे घंटा बाजे बाजे हरे कल देखे बन माना कवि कल शिव सुख नारद में गद गद शिव सुख नारद नद देखे घोड़ा जय जय राधा युगल मेल ललितादि सती मदन मोहन रूप विभंग सुंदर चूड़ा मनोहर ललिता माधव गीत बनु कन्ना सना गोरी टूटे गुनो सना गोरी नाना विध अलंकार करे झलमान नाना विध नाना विध अलंकार करे झलमान नाना विध अलंकार हरि मन विमोहन बदन युद्ध हरि मन विमोहन बोलो खादी सभी नाना रगे गाय खादी सभी नाना रगे गाय जनम सखी जट श्यामर डोला श्यामर डोलाए रे श्यामर डोलाए रे राधे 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 गोविंद जय राधे गोविंद
राधे गोविंद राधे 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 जय जय राधे Krishna Krishna Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hello, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hello, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
धारी श्री राधा बिहारी जी की जय श्री गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन जी की जय नित्य लीला कृष्ण विष्णु पाद अष्टोत्तर रसमान भक्ति वेदांत श्री भवन गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला कृष्ण विष्णु पाद अष्टोत्तर भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज की जय भक्त प्रज्ञान केशव गोस्वामी भक्तंत प्रभुपाद की जय भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय श्री गोविंद गोस्वामी महाराज की जय भक्ति रखा श्रीधर गोस्वामी महाराज भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की हरि नाम संकीर्तन की जय पतित पावन नित्यानंद प्रभु की जय राधा श्याम सुंदर राधा मदन मोहन राधा राधा गोपीनाथ चंद्र जी की जय हरि नाम संकीर्तन जगन्नाथ सुभद्रा जी की जय कृष्ण हरि नेम कृष्ण कृष्ण की भक्त वृंद की जय जय श्री राम जय हरि कथा की जय श्री राम महाराज की ओम वृंदावै तुलसी देवै प्रिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सप्तवत्यै नमो नमः वाञ्छा कल्पतरुश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो जय श्री गुरुदेव की जय जय श्री राम Thank you for your kindness. Спасибо за вашу доброту. Give me opportunity to speak Hari Katha. Дали мне возможность рассказывать Харикатху. Gurudev give blessing to you. И Гурудев проливает на вас All you do милость. bhajan and sadhan, Все совершайте баджаны then your life садану. will be successful. Ваша жизнь увенчается успехом. Smartado Sarto Vishnu, Vismartvo no Jatu Kariche. Never forget to Krishna, always remember to him. Никогда не забывайте о Кришне, всегда помните его. This is the essence of our Shastra. Это суть всех шастр. Never forget him, always remember to him. Никогда не забывайте его, всегда помните о And нем. never give up Guru, and never give up. Арина! Никогда не забывайте гуру и никогда не оставляйте Харинам. Okay. If anybody want to take to Kantimala to listen to the last day, you come. Take Mahaprasad. Если кто-то хочет получить канхималы или четки от Шила Гурудева, подходите, пожалуйста. Сегодня последний день. Риво.